Что брякает в колесе в Шкоде Rapid? Смотрите, пацаны. А должно быть вот так. И колодка у нее именно вставляется в сам тормозной поршень. Тем самым фиксируется. А здесь у нас вот так вот было все. Ёбаный воронил. Скорее всего, это при установке отломили их. Потому что так просто они, сами по себе такие вещи не ломаются. Сейчас Шамсиль Олигархович вот он устанавливает. Такие Правильные последовательности. Такие жирные колодки я видел только на грузовиках немецких. Не, вообще, кстати, Прям такие. Шкода делает вещи. Японцы делают вещи, и Шкода делает вещи. И приходится вот такие вот хорошие колодки уже менять. Потому что они будут брякать, ребятки, у вас. Мелочи, но нужно об этом знать. Всем добра, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Город Иркутск.